Всем привет, ребят, с вами я, Ники Гошин. Сегодня мы будем играть в игру Метель. Поехали. Так, будем играть в главу Юджин. В связи со сложившимися Да, ребят, мы будем играть в главу Юджин. переехать на неопределенное время. Вот. Поехали, нажмите. Так, ребята, ладно, я смонтировал только что рекламу. Поехали, мы заспавнили. Здесь 2 части, скорее всего, будет. Ох. Вот отмычка здесь должна быть. О. Так. Я успею? Ребята, я успел. Ребята, я успел все сделать. Сегодня у нас скин маньяка вот такой вот. Обычный костюм, как в начале игры. И маска Деда Мороза. Да. Вот такой у нас сегодня скин для маньяка. Что такое? Да все так, рыбак. Ой, маньяк. Ой, сам так, маньяк. Короче, я не знаю. Называйте его как хотите. В общем, сегодня мы сбежим через главу Юджин. Все, погнали. Цикс. Что здесь? Смазка. Окей. Сюда мне нужно. Ладно, давайте, погнали. Пи-пи-пи-пи-пи-пи-пи-пи. Пи-пи-пи-пи-пи. Пи-пи-пи, ребята. Короче, о. Да, я еще не все рыбки собрал. Типи-типи, тяпа-тяпа, уви-уви. Короче, он. Что-то здесь не так. Давай. Уходи отсюда. Пим-пим-пим. Эй, ну что это? Я знаю вообще-то. Ладно, берем стульчик. Ребята, просто берем стульчик. Да блин, ребята, я забагался, придется переигрывать. Ой. Ребята, я не вижу, когда я в стуле застреваю, нам теперь все заново. Ну, короче, ладно, погнали играть снова! Ребята, вот как обычно я туплю. Теперь все заново. О, вот это мне нужно, кстати. Повезло. Да. Нужно вернуться обратно в камеру, я знаю. Да, закрывайся. Ох. Стреляй ты. Ой. Согласен. Заткнись. Ребята, ребята, я запер в клетке. Что, маньячела? Я запер. Погнали уже. Ребята, мы пройдем. Скорее всего, и не пройдем.
Изи катка. О, вот это мне тоже нужно, ребята. Это, в принципе, нужно всем, да, ребят? Не знаю. Тыкс, тыкс, тыкс. Ящика будут... Надо найти ножик, ребята. Ребята, ножик. Ищем ножик. Ищем ножик, ребята. Ой, здесь когда-то у меня что-то было. Сейчас, конечно, все это расширяется, углубляется, но у нас А, тихо, ребята, есть капканчик. целый спектр политических Так, ребята. Капкан! Пойдемте посмотрим. Код, ребята. 840. Не знаю, 840. Нормальный код, ребята. 840. 840. Главное, потом не забыть свет там вырубить в кладовой. 840. Открыть. О, вот ржавый нож, кстати. Мне кажется, неплохо. Здесь будет монтаж. Я не туда открывал, вот здесь. А вот и кусачки. Все, ребята. Короче, погнали. Так, ребята, я сразу же взял кусачечки. Поехали. Давай. Все, ребята. Быстрее закрываемся, ставим метлу. Да, алло, ставься! Алло, ставься! О, рыбка. Ребята, быстрее прячемся. Проще некуда. Так. Дверь закрыта. Свет выключен. Ящик. Ящик закрыт. Ребят, я еле как все успел сделать. Вот там метла стоит. Так, ладно, ребят. Я ничего плохого не сделал. Видишь, у меня тут все в порядке. Я ничего плохого не делал. Чё? Ой. Маньяк. О, маньяк. У меня есть ключик вообще-то. Вот такой вот квадратненький. Вот он. Ключ отмычка. Смотрите. Отмычка ключ. Сегодня, кроме Эрдогана, есть еще ряд сил, которые, в принципе, согласны. Они все, ребята, больше ничего нет, закрываем. Ребята, бежим отсюда. Закрывайся. О, гаечный ключ. Нормально, ребята. Как говорится, изи катка. Кстати, я там штучку открыл, ту лампочку. Не дотянуться. Ладно, сейчас ничего нельзя использовать. Ну, мы сидим, как обычно, в клеточке, маньячек. Текс, текс, текс. Здравствуйте. Вы кто? Ну что же это? Короче. Ну, вроде все на пусте. Ну, вроде все напукано. Да, маньяк, все напукано же. Ребята. Погнали открывать вот это, ребята. Ребятальники. Да. Я знаю, что решетка приличная к болтам, но я ее уже открутил. Так, погнали. Ай, пофиг. Смазка. Смазываем. Что здесь? Штопор. Так. Я забыл, где я еще не проверял. Ребята, где я еще не проверял? Блин, она. Щиток закрыт. Знак должен быть. Нет. Где он? Ребята! Ребята, что за сигнал? Где он? Моя нога! Да ёшкин кот! Ёшкин кот! Ёшкин кот, ёшкин кот, ёшкин кот.
Да ёшкин кот! Да что за фигня, ребята? Я не прошел. Короче, ребята, в этом видео я не прошел, ребята. Ну ладно, в следующей серии я пройду обязательно метельку. И, короче, ребята, это в следующем видео я пройду. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, нажимайте на колокольчик. И всем пока!